Здравствуйте, я врач-отоларинголог Иван Васильевич Лесков. Мы продолжаем онлайн-консультации в виртуальной клинике доктора Лескова. Сегодня вопрос такой. Ребенку 2,5 года, пошли в сад постоянные сопли. 2 недели назад стал страшно храпеть по ночам и закашливаться. Лор, осмотрев, сказал воспаление, а потом проверяем аденоиды. Ринфлумуцил, потом промывать с принцовкой солевым раствором, потом полидекс. Делали 5 дней, результата нет. Бежит вода из соседней ноздри. Соплей нет, но не дышит. Пошли к педиатру, красное горло, увеличены лимфоузлы, врач предположил мононуклеоз. Сдали анализы, к врачу завтра. Но сегодня стал заметно хуже слышать, ночью храп как будто усилился. Сейчас педиатр назначил атривин, ринорен, виферон и киксарал. Вопрос. Возможно потеря слуха? Он восстановится? Как помочь малышу уменьшить аденоиды, лимфоузлы и справиться с храпом? А на самом деле так может выглядеть не только инфекция вирусом Эпштейна-Барр, это тот самый мононуклеоз, но и обычная аденовирусная инфекция. Тем более, что протекает заболевание без повышения температуры. Храп объясняется тем, что выделения из носа не только вытекают вперед, но где вы их видите, но и стекают назад, где скапливаются в носоглотке. Удалить такие выделения чрезвычайно трудно, в домашних условиях просто невозможно. Ну а так как они закрывают еще устье евстахиевых труб, то на этом фоне возможно снижение разборчивости речи. То есть не снижение слуха, ребенок слышит, но он не понимает те слова, которые к нему обращены. Все эти симптомы, в том числе снижение слуха, вполне обратимы. Но надо подавить инфекцию на слизистой оболочке. Сделать это достаточно просто. Вам нужны капли с антибиотиком, лучше глазные, потому что полидекс не подойдет, так как при таком способе закапывания она может вызвать резкую головную боль. И ингаляции с интерфероном. Капли с антибиотиками нужно будет капать в нос. В положении ребенка, лежа на спине с запрокинутой назад головой. Вот в этом положении капли попадают на поверхность аденоидов. И одновременно проводить ингаляции с интерфероном при помощи небулайзера. Лечение займет недолго, 5-10 дней. Но в конце его сопли попросту исчезнут, а храп прекратится. И только лимфоузлы будут уменьшаться еще длительное время. Но сами по себе они, поверьте, ребенку никакого дискомфорта не доставляют. Ваша проблема решается очень просто. Здоровья вам и удачи!